Ты ждешь 4, 5, 6. Заканчивай уже. Я понимаю. Иногда на прощание нужно время. Если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз загадывал. Мы не лошади, мы люди. Мы люди. В камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания о тебе.